Я утром погладила белое платье и вышла на улицу. День начался. До вечера в белом пришлось прошагать мне. Но белый наряд было пачкать нельзя. А платье слепило глаза белизною. Я как никогда осторожна была. Старалась я грязь обойти стороною, и белое платье весь день берегла. Но в белом по городу это непросто. Дороги, машины, людская толпа. Боялась споткнуться, боялась упасть. Я шла через толпу, никого не касаясь. Смотрела, чтоб кто-то меня не задел. До вечера в белом смогу, мне казалось. И пятен на платье не будет нигде. О, сколько пришлось приложить мне усилий, чтоб белое белым остаться могло. Ах, если б меня над землею носили, ах, если бы чудо вдруг произошло. Закончился день, я домой возвращалась, открыла рукою усталую дверь, а белое платье, как я ни старалась, увы, белизной не сверкала теперь. И к зеркалу мне подходить не хотелось. Чуть слышно спросило оно: «Как дела?» «Ты утром, я помню, ушла в платье белом, но как же ты вечером в сером пришла?» Я знала, что зеркало врать не захочет. Да мне и самой было грустно смотреть, и серое платье стирала я ночью, чтоб утром не белое снова надеть. Господь, я живу по Твоей благодатью. Ты спас мою душу, грехи все простил. Ты дал мне прекрасное белое платье и в белом велел мне по жизни идти. Но, Боже, вокруг столько пыли и грязи, а платье запачкать мое дьявол рад. И в мире греха сохранить можно разве тобою подаренный белый наряд? Сама не могу. Идти в белом так трудно, но, Господи, Ты говоришь, сохраню. И вечером каждым свершается чудо. Я в белом, мой Бог, пред Тобою стою. И это не плод моих жалких усилий. Иисус, Ты остаться мне чистой помог. Меня над землей Твои руки носили, и белое платье мое Ты сберег. Так будет и впредь, до конца, в это верю. Меня в чистоте сохранит благодать. И в час, когда небо откроется двери, на мне будет белое платье сиять. Аминь.